На дни в Бресте открылся 27-й международный фестиваль классичной музыки «Студенские музычные вечеры». В фестивальной программе выступление нескольких сотен выконавцев за 11 краин света. Каким же был первый музычный вечер, расскажут наши корреспонденты. Знов Студень, знов Брест знов высокая музыка. Организаторы фестиваля и дядьшные не изменяют ей уже 27-й год запар. Я верю и я очень счастлива и я как никогда рада. Хотя очень трудно рождался этот фестиваль. Старт 27-м музычным вечерам дал старшиня областной выконавчей улады Анатоль Лис. Керовник в области повета у фестивалю, пожидал им поспеха у творчести, а публицы – ярких музычных уражений. Классика, она всегда является, наверное, основой любой культуры, значит, живописи, музыки. Если мы будем помнить и заботиться о классике, то мы, конечно, будем э, впереди и будем думать о будущем значит, того или иного направления. Хорошо отношусь, и вот эти мероприятия, конечно, они очень важны не только для жителей нашей области, я считаю, для республики. Программу «Першего вечера» открыли православные спевы у выконания национального академичного народного хора имя Титовича под керамництвом Михаила Дрыневского. Протягом стали шматлики творы самых разных жанров – от народных песен до баллад. До речи о до одного из них написал брошанин Михаил Любчук. Протягнули первый фестивальный вечер литовский пианист Паулю Сандерсон, польская вокалистка Яна Наврот, симфоничные оркестры Брестского музычного колледжа и театра драмы. Мне кажется, что не посещать такие вечера в нашем городе просто недопустимо потому что они вдохновляют на какие-то хорошие мысли, на позитивное настроение, и увидеть здесь знакомые лица, поговорить в рождественские дни. Апогеем первого фестивального вечера стало выступление кумира многих поколений – народных артистов России, знакомитого баритона Сергея Захарова. Как признался у интервью сам артист, каким бы шильным ни был его гастрольный график, место для Беларуси им нем завсюду находится. Я с удовольствием приехал, потому что вообще, во-первых, а, люблю Беларусь, это не комплимент, действительно очень люблю. Люблю за строгость, за порядок, за... Ну, вообще, все на местах, вот как мне кажется. Вот сколько я не езжу, с большим удовольствием. И я был уверен, что этот фестиваль пройдет с блеском, и он очень нужен. Он нужен, этот фестиваль, Брестскому вообще белорусскому Беларуси он нужен, нужно, чтобы приезжало как можно больше гостей из разных стран, в том числе из России почаще. У нас еще не все таланты перевелись, у нас много молодежи, хорошие сейчас подрастают. И как видите, все получилось. Публика просто исключительная совершенно. ў ну брэсцкай публікі наперадзе яшчэ тры фестывальных дней, насычаных не менш яяркімі падзеямі. Ужо праз некалькі гадзін яе суд будзе прадстаўлена прэм'ера нацыянальнай оперы Михаил Кляфас агінскі. Заўтра таленты са Швецыі, літвы Росіі Бееларусій і традыцыйны калядны баль не абыдзецца як заўсёды і без сюрпрызаў. Я там готовлю в тихоря если можно так сказать, такую фишку. Оставила оркестр симфонический на 11 он нигде не, стоит, он нигде в программе не стоит. И будет там с оркестром выступать два вокалиста, из которых один – это экстракласс, тенор, который был самым лучшим тенором, когда начинал хор турецкого. Алиса Григорчук, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.